Причина крушения самолета А-321 российской авиакомпании «Когалым Авиа» – теракт, доложил глава ФСБ Александр Бортников президенту России Владимиру Путину. Экспертиза выявила следы взрывчатого вещества. По словам главы ФСБ, на борту лайнера в полете сработало самодельное устройство мощностью до килограмма в тротиловом эквиваленте. В свою очередь, Путин заявил о том, что все виновные в этой трагедии будут наказаны. ФСБ России объявила награду в $50 миллионов за данные о причастных к теракту на А-321. Напомню, катастрофа лайнера «Когалым Авиа» произошла 31 октября. Погибли 224 человека. Ряд стран отменили полеты в Шарм-эль-Шейх. Россия полностью приостановила авиасообщение с Египтом.